Всем привет, ребята. Сегодня играем опять в хоечку. Будем грати за Венгрию. <laughs> Венгрия. Короче. Э -э -э так, берем значит оце. оце. И <laughs> сегодня будем позвонить черевному цьому и будем брать або це о це Но я думаю, піти все-таки по... Конечно же. Ну что тут выбирать? Конечно, про Газбургов. Вот тут будем требовать всякие границы империи, сделаем. Будем воевать, мабуть, с Третьим Рейхом сегодня. Австрию себе привласну, Чехословакию обязательно. Может, даже Трансильванию себе заберем. Тут они не... крышану, Трансильвания, Банат мне нужно забрать. Ну, желательно пить у Трансильванию, Южную, Чешоцию. Це... Мне все это забрать надо будет. В третьем рейхе повстанья, Ура. И будем начать воевать с третьим рейхом. Мабуть. Короче. Тут уже все. Тут третий рейх проиграв. Кёнигсберг минус. Тут уже Берлин. Ну, да, вот. Кстати, фокусы я уже срубаю. Сейчас покажу. Ну, вот тут секретное пор... э -э перевооружение. Эти два фокуса сейчас вот это дороблю, цей ну да, Германия выиграла немецкая нахуй. Так, у нас секретное первое вооружение венгерской монархия. Идем вверх. Так, требуем начать референдум. У Австрии они примут. И, мабуть, ну, они может и принять, но там будет проигрыш, мабуть. Потому что обычно это, ну, обычно они ну, не соглашаются с со земной, типа. Нападать че не нападать? Пока еще я не буду нападать. Подождем, пока будем нормально. пока не буду тут А очень жаль Италия, что ты поделал пришла. Мы и Албания, и Австрия. Да, Австрия вот Австрия. Так что у нас значит... В смысле? Словения? А что ты... А чё распадается? Это тебя марионетка. Она скоро себе и что она, я думаю, он не хочет себе забрать. Марионетку тю. Странно. Раскололась и забралась. Называется. Так, тут хай будет покищу вин, бо мне надо его. Ну и будет хай. Він. Давай у цих будуть Хочу інші фокуси робляться. Ну, жаль, конечно, по цьому. Жаль. Ладно, друга попитка. Друга попитка почалась. Аналі. У них опять гражданка. Німецька хунта повністю Ветербург захватила і Баден захопила повністю собі чуть-чуть -чу, так. Третій рейх. Но зато тут все продвигается. Они типа вот так вот. Третий рейх вот так вот. -вот. А немецкая хунта вот так вот. -вот. То есть, мы будет сейчас, не знаю, вот цей и сюда, а цей сюда, и там будет меняться. Что? Ну, зато у них Дузберг одинаковый. За немецкую одну и хунту. Ну, и Третий рейх а сейчас с меньшей территорией, чем в этом а чем немецкой чем чай немецкой военной хунте это что и тут вот и тут вот велика часть а тут вот их и вот да так тут це это будет хай, монарха, хай все таки на франкфурте как вы сдерживаете цех третий рейх не прорывается третий хотя уже и франкфурт сдал Немецкая военная хунта. Что, они вообще проигрывают? только тут вот сейчас котел вот закрыли. тут вот сейчас закрыть котел. Но тоже же вот все прорывают фронт просто. Жвазко очень. Вообще у них что-то все полагано. Немецкой военной хунты. Просто идите там закрыть Вот цей вот котелок, и тогда все, у вас они капнут, Вот, наконец, хотя бы вот так вот, вот отбитой территорию. Вот так вот. Уже буду вроде капаю. Тут они и встали. Не захватывают. Капец, короче. Немецкая военная хунта может даже проиграю. С такими умными человеками там. А тем отбивают уже на Франкфурте. Франкфурт почти отбыли Там будет все. Да, Франкфурт уже вот на Франкфурте. боится за Франкфурт. Франкфурт. Все. Франц освободился. Сейчас вот все вот так вот освободить и буду хорошенько. Давай ты по Барникову. Немецкая хунта. Все, Нюнберг взял и тут, и, и капнул. Все, мы, меня тут, туда... теперь друзьяшки есть сбоку. которые на меня не нападут, если что, вот так вот. Австрию, Словакию себе забираем. Иославию, потом, думаю, Румынию. Не, Австрию, Чехословакию, Румынию, потом Югославию. Ну, да, отхватим свои территории. Польшу потом, Станислав, э, Львов, Станислав, Львов и Краков себе заберем. Ну, и Югославию все свои территории, чтобы можно было вот что. Тут, походу, еще не можно показать. Ну, потом покажу, короче. Как вот все надо. Границы империи там будут, что-то таки тут буду обо... опять зарубить там всю Австралийскую империю. Вот вот. А тут пока еще референдум требуем. Апекси буду в промышленности. Есть. Хорошо. Так, дальше у нас Чехословакия будет, значит. Лесные войны. Ну, три войны, это, конечно, не бата, но хотя бы что-то. А, еще войны. Все войны. Вот, в Вене. Все нормально войны. В Мене насыпало до 4 5 дивизий. Это же вообще хорошо. армия уже 132 тысячи. Нормальненько, нормальненько. К сожалению, промышленности, дальше реставрация Австро-Венгрии сделаем, зробим, топту, Защи... Защита Чехословакии зробим. И дальше все эти претензии. А потом дальше вот это все рубить И реставрация Австро-Венгрии. Все национальные территории, и теперь защита Чехословакии, да. Надо больше дивизий сейчас зробить побольше. Здесь людей не хватает тут -то. ну, 4 дивизии новенькие. Не помешает. Тут то все хватает, все хватает, все хватает. Тут то чуть-чуть все-таки не хватает. Все-таки не хватает. Хочешь по кто не нападение, третий рей, значит. Ой, то есть Германская империя. Давай. Так, а тут у нас, значит, хайбудоцы. Надо. Что вообще в Китае происходит, блин? А. Понятно, понятно. Может, у них, не знаю, альянс они сделают. Потому что Китай сейчас свои против стиляков. Если бы не занимает, тоже, по сути, не знаю, воевать. О, Чехословакия в комментариях вступила. Прикол. Интересно, и, и чего же она туда... О, все, уже ушла с комментария. Прикол. Так, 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 так. Так вот тут ай. Вот решение включить это. Вот скики мне надо территории забрать. Но я еще в Польше заберу территории. Дополнительно так. Потому что у меня есть на тот цей. А так у меня ну вот такая будет империя. И все, что я только контролирую, вон Венгрия и Австрия. Еще треба Чехословакию себе забрать, типа. М, -м советов гражданка. Крутенько. Крутенько. Круто. А еще сейчас против Румынии буду воевать. Надо будет Трансильванию скоро цей. забрать. вот ну, только вот этот. Не нападай на румынцев, окей? На румынцев же не будешь нападать, да? Дашь? Дальше. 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 Ладно. Все, Советская война прошла, а Румыния до сих пор в нами войне. Интересно. М -м -м, может быть, Румыния проезжает, а то, что у нее всего лишь штану. Здесь примерно 40 дивизий, а тут а, здесь примерно 100 дивизий. Но то в Румынии мало шансов, мало. А вот с этим у нас все хорошо. По чуть-чуть мы сближаемся. Я рублю С, це, чтобы поднять свой призыв. То, что у меня призыва вообще нема. Не, ну Польша тут, конечно, ну, очень пано. Очень пано. Вообще капец. Тут уже сейчас буду котел там, где катавица. Короче, не очень хорошо Польше, не очень хорошо. вот почему на Трансильвании будем? Прибудем Трансильванию будем. Го. Интересно, я когда в Катавице будет политическая дивизия отрываться. Интересно, интересно. Тут, кстати, уже вообще далеко. Нет, тут капец, Польша. Тут больше уже поздно не берут, ну, накапаем. Но ну, тот Тут он как-то стремается, но все равно. Тут обиль... Да, все, вот. Вот, что я говорил. Капнули. Капнули. Капитуляция. Не. Будем дальше требовать. Будем... О, хорошо и всю причем. И даже банат дает всю Трансильванию. На все нам отдался очень хорошо. Очень хорошо просто. Замечательно. Ну все, австро всегда расширилась. Когда дальше надо расширяться Австро-Венгрия, Надо когда-то расширяться. Очень хорошо, что он и прям все отдал. Я не просто одну, например, тут за цй. А еще и у и у и у и оце. Я думаю, что у ободная обладная дадут, и все. Но надо ещ еще уц, и уцы. Вообще идеально. Очень хорошо мне. Очень хорошо. Так, следующая цель, значит, у нас славе Надо будет с ней разобраться. Ладно, ребята, всем пока, С вам был Ветер Всем пока-пока-пока-пока.